Почему нельзя говорить «будь здоров», когда человек чихает? Наверняка вы желали здоровья тому, кто рядом с вами чихнул. Но слышали ли вы когда-нибудь о том, что это неприлично? Давайте разберемся в этой ситуации вместе. И для начала мы начнем с того, что означает фраза «будь здоров» во время чиха. Словами «будь здоров», когда слышим, что человек чихает, мы желаем ему крепкого здоровья и совсем не задумываемся, что такой фразой мы можем поставить его в неловкое положение. Нас с самого раннего детства учат вежливость, и фраза «будь здоров» в ответ на чихание кого-то из окружающих произносится нами уже машинально. И когда же эту фразу говорить неприлично? Но стоит помнить, что по правилам этикета говорить «будь здоров» чихающему человеку неприлично. Своей реакцией на чих мы показываем, что заметили, как человек, находящийся с нами рядом, чихнул. Это может поставить его в неловкое положение. Этикет запрещает говорить эту фразу, поэтому постарайтесь ее не употреблять, особенно в людных местах или в гостях. Когда «будь здоров» все же можно сказать. Если вы боитесь показаться невежей, да и к тому же видите, что человек ждет, что вы ему скажете «будьте здоровы», то сказать эту фразу можно. Ее можно говорить и в окружении тех людей, которые вы хорошо знаете. К примеру, эта фраза может звучать у вас в семье или же в гостях у родственников или близких друзей. А вот в магазине или в автобусе постарайтесь просто сделать вид, что вы не заметили, как кто-то чихнул. Что думают по этому поводу народные массы? Люди, особенно зрелого возраста, узнав о таком правиле этикета, считают его неправильным и не хотят отказываться от своей привычки говорить «будь здоров» чихающему человеку. Они чувствуют себя невежими, когда молчат в ответ на чих и предпочитают идти наперекор этикету и все же желать здоровья человеку, который чихнул. С ним спорить мы не будем, ведь это их право, но все же стоит задуматься, в какое положение мы ставим человека, когда замечаем его чих. Ведь не совсем может понравиться наше пожелание быть здоровым в такой ситуации. Взвесьте, друзья, все за и против и решите для себя, что для вас важнее – следовать правилам этикета и учитывать чувства окружающих или же собственная привычка говорить «будь здоров» всем подряд, кто рядом с вами чихает. Теперь, друзья, мы думаем, вы поняли, почему нельзя говорить «будь здоров», когда человек чихает, и делать этого вы не будете, чтобы не ставить человека в неловкое положение. Друзья, ну а с вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк, ну а также пишите ваши вопросы и комментарии. Ну а мы уже услышимся в следующих эфирах, друзья. Пока-пока.